Я живу в обычной квартире, в обычном доме. Ничего особенного. Работаю в офисе, хожу в магазин. Живу как все. Но 3 недели назад я заметил что-то странное. Мой сосед из соседней квартиры, он начал жить моей жизнью. Не знаю, как это объяснить, но он делает все то же самое, что и я. И это очень пугает. В офисе я работаю в одиночку. Отдельный кабинет. Каждый день один и тот же распорядок. 9 утра включаю компьютер. 10 первое кофе. В полдень я обычно хожу на обеденный перерыв. Выхожу на улицу. Иду в кафе рядом с офисом. Там заказываю одно и то же. Омлет и кофе. Сижу в углу, смотрю на улицу. Никого не боялся. Ничего не подозревал. Но в один из дней я увидел его. В том же кафе, за столиком рядом, молодой мужчина, примерно моего возраста. Он заказал омлет и кофе, и он смотрел на меня, не скрываясь, просто смотрел. Я подумал, что это совпадение. Может быть, он живет неподалеку. Может быть, у него такой же распорядок дня. Но потом совпадений стало больше. Я купил черный свитер. На следующий день в кафе пришел мужчина в черном свитере. Я взял из библиотеки книгу Акунина. На следующий день этот мужчина читает Акунина. Я порезал себе палец, готовя ужин. На следующий день я увидел на его руке пластырь. Сначала я решил, что это мой ум рисует, что я параною, что я придумываю. Но потом я начал следить. Специально следить. И я понял. Он не копирует меня. Он опередил меня. Все, что он делает, это происходит со мной на день позже. Я решил проверить. Я пошел не в свое обычное кафе. Поехал совсем в другое место, в противоположной части города. Заказал странное блюдо, суп и компот. Никогда в жизни этого не заказывал. Что это могло быть? Совпадение? На следующий день я пошел мимо этого заведения. И я вошел. И он был там. Он сидел за столиком с тарелкой супа и стаканом компота. И когда он увидел, он улыбнулся. Первый раз улыбнулся. И я понял, что это не совпадение. И это не мой ум. Это было реально. Я начал видеть его везде. В метро, на улице, в магазине. Но самое страшное было дома. Я стал замечать, что в моей квартире что-то менялось. Ничего никогда не пропадало. Но что-то было не на месте. Фотография немножко сдвинута на столе. Диван чуть левее, чем обычно. И однажды я понял. Он был в моей квартире, когда меня не было дома. Он был здесь. И он жил моей жизнью, пока я отсутствовал. Вопрос только один. Зачем? Я решил дождаться его. Выключил свет и сидел в темноте. Ждал. Полночь. Я слышу звук за стеной. Это стена между нашими квартирами. Шум шагов. Он идет в своей квартире. И его шаги, они точно совпадают с моими. Я делаю шаг влево. Он делает шаг влево. Я дышу. Он дышит. Я бью в стену. Он бьет в стену. И потом я понимаю. Это не совпадение. Это не мой сосед. Это я. Это я. В другой квартире. Это второй я. И он знает обо мне. Я начал стучать. Сначала просто стучал. Потом я слышал в ответ 3 удара. Я спросил, кто ты? И он ответил. Его голос проходил сквозь стену. Глухой, будто издалека. Я то, что будет. Я то, что должно произойти с тобой. Я живу на день вперед. Я вижу твое будущее. Я вижу его. Я ощущаю его. А ты? Ты просто следуешь за мной. Ты хочешь знать, что произойдет завтра? И я понял. Я не хочу знать. Я очень не хочу знать. Я не спал всю ночь. Я знал, что произойдет что-то плохое. Я понял. Может быть, мне стоит закончить это? Может быть, мне стоит просто... Может быть, он прав. Может быть, я просто должен жить завтра. Это день, когда это должен случиться. Этот день, когда кто-то останется один из нас. И я не знаю, кто именно останется.
Они нашли тело в его квартире. Мертв. Уже несколько дней. Самоубийства, записки не было. Соседи говорят, как это печально, как жалко молодого парня. Но они не знают. Он не знает, что я живу в его квартире теперь, что я живу его жизнью, что я работаю в офисе, что я хожу в его кафе. И однажды ночью я услышу стук в стену, 3 удара и голос из другой квартиры. «Привет, я здесь, я тебя вижу, я знаю, что ты сделал». И я пойму, что это никогда не кончится, что есть всегда следующий. Когда кто-то живет день впереди, всегда тот, кто знает, что произойдет. После его смерти все стало нормально. Слишком нормально. Я снова начал ходить на работу, снова пил кофе, снова сидел за столом. Но каждый день мне казалось, что кто-то уже знает, что я сделал дальше. Я начал избегать людей. Мне казалось, что среди них он, что где-то рядом стоит еще один я. И однажды в метро я увидел его. Я решил проверить. Купил продукты, которые никогда не покупал. Другой хлеб, другой напиток. Думал, теперь он не повторит. Но вечером я увидел пакет у двери. Внутри были те же продукты, но среди них была еще одна вещь, которую я не покупал. Фотография. Моя фотография с датой завершения дня. Я подошел к стене, той самой, и услышал дыхание. Оно было не за стеной, оно было внутри моей квартиры. Пошел в ванную, посмотрел в зеркало. Сначала я увидел себя, но потом мое отражение улыбнулось. На следующий день пришла полиция. Они сказали, в вашей квартире никого нету. Но один из них посмотрел на стену и побледнел. Я больше не уверен, кто я. Я помню его жизнь, его квартиру, его работу. Но иногда мне кажется, что это он помнит мою. Сегодня ночью я услышал стук. 3 удара. Как тогда. Но самое страшное, он был не за стеной. Он был в шкафу. И кто-то сказал, я прожил твой завтрашний день.